Дождь пройдет, солнце над городом из-за туч светит так ярко нам. Не споткнись, всегда смотри под ноги, бро, гуляй, можешь хакнуть любого прохожего. Руки вверх, попался на твой телефон, вырубил свет и укатил оттуда вон. Китает тёлка, бомж, это твои друзья, Моника, компьютер, семья. Внимание, псих у руля. Искры бежит, в надпись лежит. На спорткаре газпол, паркур к затылку ствол. Обкурился, видит кучу слов на крышах зданий облаков. Нажми на кнопку OFF и накажи всех мудаков. Поставь шипы ментов на самих ментов. Используй пистолет, коснись экрана и отключи во всем квартале свет и эпицентр бед. Светофоры все твои, устрой аварии, а сам из точки выйди и от камер по шумок свали. Уматывай скорей, но трогать Фримена не смей. В тени по морде бей, на столбик копов ты надень. Две пули в лоб всади, навстречку вылети. Если вдруг закончатся патроны, перезаряди. Дубинкой врежь по руке в табло, убил двоих врагам назло. Кинул локтем выстрелы, совсем следя сторожевые псы. На самом деле я хотел снять что-то клевое и смешное на 100 тысяч, но, по-моему, получилась какая-то фигня. И чтобы вы не ставили дизлайки под этим видео, я вам что-нибудь спою. Ну все, хана вам, дуралей. При виде ассасинов все просто падают. И пистолеты не нужны, они мешают. Каминг-шоу, оу! Остерегайся оставлять свой комментарий здесь. Ты в интернете как на ладони весь. Твои ошибки и нелепый мат не прикроют твой вонючий зад, оу!